благодарна вам за то, что вы приехали к нам, невзирая ни на что. Удачи! Спортивных побед! И сейчас я хочу микрофон. Спасибо! На самом деле я такой же приезжий, как и вы. Моя задача э, технически описать то, что вам завтра предстоит. Я тоже присоединяюсь к ее благодарностям, э, к тому, что вы все-таки откликаетесь из года в год на наш призыв или на наше желание, чтобы вы сюда приезжали. И наша история продолжалась и нами, и вами, и всеми. Славянская в девятый раз начинает, начинает, так сказать, начинается, продолжается наша история. Хочу поблагодарить тех, кто приехал со всех концов Украины сюда, тех, кто из России приехал. Американец у нас в этом году будет один участвовать. Нас немного, но мы, я бы сказал, судя по динамике, тому как растут наши старты в Украине и наша дистанция, она не совсем простая, мы довольны как бы, общим количеством участников. Сколько нас есть? Мы, нас, нас приехало столько, сколько нас есть в Украине, готовых преодолеть данную дистанцию. Дистанция непростая, вы видели, что в этом году как бы и дороги подремонтировали хорошенько, так я бы сказал, за последние три года это самый удачный был ремонт дорог, причем еще три дня, как всегда, там были какие-то там ямы, но сегодня, и вчера мы уже ехали на берег, там они где-то местами подлатали. Поэтому нарекания какие-то на дороги дел делать в этом году, ну уже ну, нам в сторону города неуместно, они сделали все, что смогли. Дистанция у нас не меняется, формат гонки не меняется, место проведения не меняется. Те, кто был, были в предыдущие годы, для них особо ничего не интересного не будет из того, что я буду говорить. Те, кто будет участвовать впервые, ну, конечно, надо сказать. Я бы прежде всего попросил вас вечером заглянуть в тот буклет, который мы подготовили у вас в стартовых пакетах, еще раз прочитать правила, еще раз просмотреть дистанцию хотя бы визуально представить себе, как оно, как будет проходить наш род. Вот. Ну и вчитаться в правила, и расписание. Оно не, не изменилось в последние дни, поэтому оно актуально. Ну, чтобы освежить немножко в памяти ваш алгоритм действий в день старта, э, хочу напомнить. Индивидуальные участники, те, кто стартует на полную дистанцию с утра, должны приехать транзитную зону на площади. Это вторая транзитная зона. И оставить свои вещи, те, которые вам пригодятся на велоэтапе. Для этого у нас в каждом участнику в стартовый пакет вложены два кулька красного цвета. Один с синей наклейкой, другой с желтой наклейкой. Один, тот, который с желтой наклейкой, если я не ошибаюсь, это тот, который, на ну, они подписаны. эти пакеты, и, и они вам перевезут сюда, сюда, после того, как вы видите, на велоэтапе, повесят на стойку уже здесь вчера был на водохранилище, но вода я бы не сказал, что очень жаркая, но и не прохладная. Так в районе 21 градус, 22 прошлом. Вчера, сегодня может быть потеплее. Уровень воды слегка понижен в этом году, поэтому чуть-чуть больше водорослей, чем обычного. Ну я думаю, те, кто неоднократно участвовал на Славянской хвиле, это как бы не удивляет и наоборот придает мне некий, некий такой экзотический колорит плаванию, когда нужно бороться не только с усталостью, но еще с водорослями. С утра алгоритм для зрителей. 8 часов 15 минут от гостиницы Пектораль центральной площади мы попросили оправить рейсовый автобус в сторону зоны старта. Те, кто, у кого нет собственного транспорта, могут прийти. В 8.15 этот автобус загрузится и отвезет вас на зону проведение плавательного этапа. Там этот автобус будет находиться до того, как все выйдут из воды, и он опять же соберет всех этих зрителей и перевезет сюда уже в финишную зону. Через транзитную зону, а мимо транзитной зоны, и на выходе из транзитной зоны, возле судейской палатки, передать эсофету своему участнику на бир. Поскольку, поскольку у нас довольно-таки жаркая погода, я бы рекомендовал вам Конечно, берись на дистанции, насколько это можно. Воды, я думаю, будет достаточно. Мы... Будет у нас работать на велосипедном этапе три пункта питания. Из них на двух пунктах будет вам подаваться вода, на одном пункте будет подаваться бананы. Это на велоэтапе. На пункте питания, который будет возле площади, вам на велосипеде будет подаваться только банан. Чтобы не возмущались, приехав э, с дальнего разворота, вам не дали воду, берите банан на следующем пункте питания, который будет через 700 метров, вам дадут воду. На беговом этапе также у нас три пункта питания, там уже будет вода без ограничений, буквально каждые полтора-два километра там получается у нас разрыв. Там будет вода, в ночновелой этапе будет вода в бутылочках пол-литровых. Не газированная, а на вело, а на беговом этапе будете в стаканчиках потреблять воду столько, сколько вам надо. Кроме того, будет еще изотоник у нас, разведенный тренд. По правилам. По правилам мы всегда акцентируем внимание на велоэтапе, потому что это самый такой вид, который вызывает много споров у нас. Я напоминаю, что на велосипеде, на велосипедной гонке, особенно велогонщики, запомните, у нас лидирование запрещено. В триатлоне лидирование на длинной дистанции велосипедной гонки запрещено. Лидирование это драфтинг, который называют, он называется драфтинг. Что такое драфтинг? Это когда и вы едете впереди за впереди идущим велосипедистом менее чем 12 метров, это называется драфтинг. Вы находитесь в воздушном мешке. Вот, чтобы этого не было, расстояние между передним велосипедистом и тем, кто следует за ним, должно быть более 12 метров. Соответственно, спереди зона, спереди зона 12 метров, должна быть свободна сзади 12 метров, сбоку эта зона равняется 3, 3 метрам. Находиться в этой зоне разрешается не более 5 секунд. Ну а далее по порядку у нас после финиша в 15 часов будет церемония, цветочная церемония награждения абсолютных победителей. Мы на площади их просто почествуем, там брызги шампанского, цветы и тому подобное. А в 19 часов вечера здесь, на этом месте, у нас будет основная церемония награждения, будет праздничный концерт с балетом вольтаж, будет э, ужин праздничный. Пиво, на этот раз безвольное, увы. Вот, поэтому я приглашаю еще вечером. Завтра в 19 часов припяти.